Давайте мы откроем Ефесянам 5 глава. Ефесянам 5 глава. И мы прочитаем 2 стих. «И живите в любви, как и Христос возлюбил нас, и предал себя за нас в приношение и жертву Богу, в благоухание приятное. И живите в любви, как и Христос возлюбил нас». И живите в любви, как и Христос возлюбил нас. Друзья, у нас есть призвание, у нас есть повеление, как угодно это назовите, но это повеление звучит: живите в любви. Живите в любви. И я скажу вам, жить в любви непросто, потому что Бог повелевает нам жить в любви не на своих условиях, не проводить градацию, кого любить, а кого не любить. А Он повелевает нам жить в любви на Его условиях. Понимаете, друзья? А как это любить или жить в любви на Его условиях? Очень просто. Как и Христос возлюбил нас. А как Христос возлюбил нас? Хорошо задавать себе вопросы. Как Христос возлюбил нас? Римлянам 5 глава 8 стих. Библия говорит: Бог свою любовь к нам доказывает тем, что Христос умер за нас, когда мы были хорошими, святыми, чистыми, опрятными. Когда Бог возлюбил нас, какими Бог возлюбил нас? Библия говорит, когда мы были еще грешниками. Что это значит? Мы не были хорошими, милыми, порядочными людьми. Мы были отвратительными. По стандартам Божьей святости фактически Бог возлюбил то, что недостойно было Его любви. Никто из нас не дотягивал до того, чтобы быть любимым. Вы понимаете, насколько сильно отличается это от того, какие у нас отношения? Это люблю. Почему ты любишь? А он мне нравится. Вы понимаете, наши отношения с людьми, люблю, не люблю, оно жизнится на вопрос: он мне нравится, а этот не нравится. Этот мне подходит, а этот не подходит. Правильно или не так? Почему? У нас есть своя градация. С кем строить, как строить, кого любить, кого не любить. Знаете, как в ромашку мы играем просто. Люблю, не люблю, люблю, не люблю. Бог так вообще не делает. Библия говорит, что Бог доказал свою любовь тем, что Он возлюбил нас, когда мы были грешными, не достигали того, что можно было бы полюбить в Его глазах и в Его святости. Поэтому любовь – это не наши эмоции, хотя эмоции – неотъемлемая часть любви. Но любовь – это решение. И моя Библия говорит, что любовь вообще-то это труд. Любовь – это труд. Для того, чтобы любить, нужно потрудиться. Вы со мной? 1 Фессалоникийцам, 1 глава, 3 стих. Смотрите, что там написано. Апостол Павел говорит: «Непрестанно памятая ваше дело веры и труд любви и терпение, упование на Господа нашего Иисуса Христа». Непрестанно памятая, помня ваше дело веры, труд любви и терпение упования на Господа нашего Иисуса Христа. Вера – это всегда дело, это действие. Вера – это всегда глагол.
ты что-то делаешь. Любовь – это труд, Библия говорит. Что такое труд? Это определенные усилия, которые мы должны прилагать. Так ведь или нет? Библия говорит, что любовь – это труд. Терпение – это наша надежда, это наше доверие и упование на Господа. Вот почему любить на условиях Бога непросто. Почему? Да потому что сам Иисус Христос говорит, Он просто говорит нам, любите врагов ваших. Кого любить? Врагов. Кто такие враги? Те, кто вас ненавидит. Когда Иисус говорил на Нагорной проповеди любить врагов, Он говорил о тех людях, с которыми у нас личностные взаимоотношения. И вот на таких людях Бог говорит, люди, которые вас ненавидят, вы должны их любить. Есть люди, которым вы не нравитесь? Есть люди? Как вы считаете, есть люди, которые вас терпеть не могут? Которые, вы знаете, они вас ненавидят. Мы говорим об этих врагах. Не просто любить. Иисус говорит, любить на Божьих условиях – это непросто. Потому что Он говорит, любите врагов ваших. Те, кто вас ненавидит, любите. Молитесь за обижающих вас. Тех, которые несправедливо к вам относятся. Вы понимаете? Те, кто распространяет сплетни о вас, судят вас, то есть несправедливо к вам относятся. Вы понимаете? То есть Иисус сказал, молитесь за обижающих вас. И дальше больше. Благословляйте тех, кто вас проклинает, кто реально желает вам зла, кто колдует на вас, наводит порчу, проклинает вас. Он говорит, что делать? Благословляйте их. Вот и скажите мне, легко любить на Божьих условиях? Вы понимаете, что на самом деле непросто. Вот почему нам нужно частенько просить Бога, Господь, помоги мне любить. И вы можете называть конкретно какого-то человека. Вы понимаете? Потому что по-человечески что-то внутри нас, знаете, мы просеиваем окружение вокруг себя. С этим буду дружить. А ладно, дружба это такое вот. Этого буду любить, этого не буду любить. Мы избирательны по-человечески. Но Бог возлюбил нас. Бог возлюбил всех грешников. Окей. Так что нам нужна помощь? Помните, мы прочитали Ефесянам 5 глава. Живите в любви. Это повеление Господа, чтобы мы жили в любви. Давайте откроем Римлянам 13 главу. Послание Римлянам 13 глава. И я прочитаю, друзья, с 8 по 10 стих сначала. Хорошо? «Не оставайтесь должными никому ничем, кроме взаимной любви, ибо любящий другого исполнил закон. Ибо заповеди не прелюбодействуй, не убивай, не кради, не лжесвидетельствуй, не пожелай чужого, и все другие заключаются в этом слове. Люби ближнего своего, как самого себя». Любовь, послушайте, любовь не делает ближнему зла. Как вам такое? Любовь никогда, Божья, не сделает ближнему зла. Вау! Понимаете, насколько важно, чтобы мы были наполнены любовью? Если я наполнен Божьей любовью, вы никогда не будете ждать от меня плохого. Зла. Вы понимаете? Это серьезное заявление. Но давайте мы прочитаем еще раз.
Не будьте должными никому, ничем, кроме взаимной любви, ибо любящий другого исполнил закон. Это, конечно, большая тема, ее нужно рассматривать отдельно, но пару слов мне нужно сказать. Закон был дан народу израильскому, чтобы показать святость Бога и греховность человека. Это первое, основное. Для чего был дан закон? Показать греховность человека – это как зеркало. Закон – это как зеркало. Когда ты смотришь в зеркало чистое, ты видишь нечистоту в себе самом. Закон дан для того, чтобы показать святость Бога и греховность человека. И второе, заповеди были даны, чтобы показать несостоятельность греховного человека, соблюдая заповеди, достигнуть праведности Божьей или оправдания Бога. Ты не можешь, Бог дал просто заповеди и говорит, соблюдай. Ты хочешь что-то своими усилиями, ты хочешь достигнуть расположения Бога, вот тебе заповеди, соблюдай. Но никто не смог исполнить эти заповеди. И все это указывало на то, что должен прийти кто-то, который исполнит это. Весь Ветхий Завет говорит о Мессии, о Христе. Закон указывал на Христа. Библия говорит в другом месте, что Он есть детоводитель ко Христу. Он тот, кто приводит ко Христу. Угу. Но сам по себе закон, друзья, Римлянам 7 глава, 12 стих, смотрите. Закон свят, заповедь свята, и праведна, и добра. Поэтому люди, которые воюют или пренебрегают законом, фактически пренебрегают святостью Бога и законом Бога, и заповедями Бога, постановлениями Бога. Закон свят, и заповедь свята, и праведна, и добра. Но стих 14 говорит, почему мы не могли, и люди не могли исполнить этот закон. Апостол Павел говорит, ибо мы знаем, что закон духовен. Еще очень важно, друзья, вы слышите? Закон наполнен Духом Святым. Он помазан Духом Святым. Он духовен. Просто грешный человек был мертв для этого. И апостол Павел говорит, ибо мы знаем, что закон духовен, а я плотской, я под властью греха, я продан греху, я пропитан грехом, поэтому я и не могу исполнить его. Поэтому закон говорил, тебе нужен кто-то, кто должен был исполнить этот закон. И это указывало на Христа. Но очень важно понимать, что в основании закона лежит Божья любовь к людям. Друзья, послушайте. Очень часто люди смотрят на постановление закона, на заповеди закона, но никто не рассматривает закон, знаете, как основание. Почему он был дан закон? Потому что я люблю людей, говорит Бог. Основание закона – это любовь Бога к человеку. Предписание закона – это несостоятельность и нужда в Спасителе. Вы понимаете, друзья? Очень важно понимать, для чего был дан закон в Ветхом Завете. Сегодня нам, верующим в Новом Завете, уже не нужно исполнять предписания закона, чтобы достигнуть праведности. Вы понимаете? Нам не нужно эти установления закона исполнять. Иисус исполнил закон. И через веру в Иисуса Христа мы также исполнили закон в Нем. Поэтому мы праведны через веру. Нам не нужно исполнять этот закон. Угу. Но основание закона – это не то же, что предписание закона. Вы понимаете, друзья? Основание закона, почему Бог дал закон, это любовь. И основание – это не то же, что предписание. Вот почему Иисус перенес закон
из Ветхого Завета в Новый Завет и определил этот закон в двух величайших заповедях. Вы слышите меня? Очень важно понимать это, друзья. Марка 12 глава. Смотрите. Основание закона Моисеева – это любовь Бога. Заповеди – это предписание, через которое человек мог бы стать праведным. Но из-за того, что закон духовен, святой и заповедь праведна, а мы были плотские, проданы греху, мы не могли исполнить эти повеления. Но пришел Иисус, исполнил. Но основание закона – любовь. Вот поэтому Иисус переносит основание закона из Ветхого Завета в Новый Завет. И эти 10 заповедей Он объединил в две великие заповеди. Марка 12 глава, и вы помните просто, Иисус, Он говорит, с 28 стиха. Один из книжников, слыша их прения и видя, что Иисус хорошо им отвечал, подошел и спросил Его, какая первая из всех заповедей? Иисус отвечал ему, первая из всех заповедей, слушай, Израиль, Господь Бог наш есть Господь единый. И возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, всею душою твоей, всем разумением твоим и всей крепостью твоей. Вот первая заповедь. Вторая, подобная ей, возлюби ближнего твоего, как самого себя. Иной больше этих заповедей нет. Иисус просто перенес закон, основание закона из Ветхого в Новый Завет. И первые 3 заповеди в законе, если вы будете читать Исход 20 главу, там отношение человека к Богу или с Богом. Иисус не отменил 10 заповедей. Вы слышите меня? Он написал это, Он перенес с каменных скрижалей нам в сердце. Но мы не удосуживаемся заглянуть в наше сердце, чтобы прочитать эти заповеди и знать эти заповеди. А народ израильский знал эти заповеди. А новозаветний народ, а мы живем по благодати. Мы, значит, неправильно понимаем благодать. Первые 3 заповеди из закона. Да не будет у тебя других богов, я сокращенно. Вторая, не делай себе кумира и никакого изображения, не поклоняйся, не служи им. И третья, не произноси имени Господа Бога твоего напрасно. Первые 3 заповеди относятся к поклонению Богу, служению Богу, чтобы мы не делали никакого другого божества, чтобы никакого кумира перед собой, тем, кем мы восхищаемся, тем, кого мы боготворим, кому мы поклоняемся. И очень важно проверить себя на эти 3 заповеди. Возлюби Господа Бога своего. Вы когда-нибудь размышляли над этим? Всем своим сердцем. Всем своим сердцем. Любовь к Богу должна поглощать полностью нас. Думайте сами. Всей своей душою твои чувства, твои переживания, от чего ты просто в восторге просто. Твоя душа поглощена этим. Разум, чем наполняется твой разум? Чем наполняется твой разум? Дальше. Крепостью твоей, твоя сила. Как ты используешь свои дары и таланты? Кто владеет твоими дарами и талантами? Кому воздается слава? Кто прославляется через твои дары и таланты? Вы понимаете, есть так много, о чем мы можем говорить. И вторая, подобная ей, возлюби ближнего своего. То есть 7 остальные заповедей, вернее, 7 остальных заповедей, которые в законе, да, не возжелай там и так далее, и так далее, и так далее. То есть они сводятся
люби ближнего своего, как самого себя. Я думаю, что нам нужно еще, знаете, поговорить на тему, как же полюбить себя. Тоже это большая тема. И я знаю, что многие получали освобождение, когда мы служили людям в этом. Давайте вернемся к 13, Римлянам 13, 10 стих. Любовь не делает ближнему зла. Итак, любовь есть исполнение закона. Что это за закон? Закон любви. Должны мы в Новом Завете исполнять этот закон любви? Конечно. Иаков говорит, что закон любви... Вот давайте мы прочитаем Иакова 2 глава, 8 стих. Иакова 2:8. Если вы исполняете закон царский, вау, по Писанию, вы представляете, закон любви, и Писание говорит, Иаков говорит, это закон царский. Вау. Библия мне говорит, что мы в Новом Завете все являемся царственным священством, цари и священники Всевышнего Бога. И я, как царь, у меня есть царский закон, и это закон любви. Если вы исполняете закон царский по Писанию, возлюби ближнего твоего, как себя самого, хорошо делаете. Вау, это закон царский. Это закон царский. Стих 12-13, смотрите, что говорится. «Так говорите и так поступайте, как имеющие быть судимы по закону свободы». Друзья, на самом деле закон любви – это закон свободы. И я, как это царский закон свободы. И 13 стих написано: «Ибо суд без милости, не оказавшему милости. Милость превозносится над судом. Там, где действует закон любви, там милость будет выше справедливости». А вы заметили, насколько мы склонны к справедливости? Будучи живем в Новом Завете, я не беру сейчас мир, я беру сейчас церковь. Насколько мы ищем недостатки в других, несовершенство других. Он такой, она такая, а не то, а то, а то, а то. Это закон справедливости. Даже если вы правы, вы не живете по царскому закону любви. Вы живете по закону справедливости. Это говорит о том, что у меня нет, я не живу по закону любви, которым я должен жить. Потому что если я живу по закону любви, то мое отношение к несовершенству я милую, я покрываю, я люблю, я молюсь. Вы понимаете, да? Это очень важная вещь. Если вы хотите справедливости к другим, скажите, хотите ли вы справедливости к себе? Вы не хотите. Вы хотите, чтобы к вам оказали милость? Или вы хотите, чтобы вас судили? Нет, я хочу, чтобы меня миловали. Так ведь или нет? Поэтому мы говорим: Бог, будь милостив к нам. Я понимаю, что я несовершенен. Я понимаю, что я какие-то вещи могу делать. И даже не замечаю. Поэтому, Господь, будь милостив ко мне. Я прошу у Бога милости. Но если я прошу у Бога милости к себе, то будь добр, пастор, оказывай милость другим. Если ты, брат и сестра, просишь милости у Бога к себе, будь добр, оказывай милость другим.
Если ты хочешь, чтобы тебе оказали милость, а к другим ты хочешь взыскать справедливость, будь готов, что судья придет и будет справедлив к тебе. Вот почему Писание говорит, не становитесь судьями. Кто из вас был когда-нибудь на суде? Представьте зал заседания. Представьте зал заседания. Все сидят. Кресло судьи свободно. Где-то он еще задерживается. И представьте, вы просто захотели, встали и пришли, и сели на место судьи. Как вы думаете, долго ли вам там дадут посидеть? Вы просто прохожие, просто в зале суда. Долго ли вам дадут там время посидеть? Я думаю, что приставы придут и выставят вас. Быстро очень. Так ведь или нет? Вы даже себе не замечаете. Мы даже не понимаем, что мы незаконно в нашей жизни очень часто занимаем место, которое нам не принадлежит. Смотрите, если закон любви – это закон свободы, значит ли, что мы вольны делать, что хотим? Несколько человек сказали нет. Если закон любви – это закон свободы, значит ли это, что мы можем делать все, что нам захочется? Галатам 5 глава. Галатам 5 глава. Конечно же, закон любви не дает нам права поступать так, как мы хотим. 13-14 стих. Смотрите, что говорит апостол Павел. «К свободе призваны вы, братья». И там точка не стоит. «Только бы свобода ваша не была поводом к угождению плоти», то есть желаний ваших. «Но любовью служите друг другу, ибо весь закон, опять же, закон, в одном слове заключается: люби ближнего твоего, как самого себя. Если же друг друга угрызаете, съедаете, кусаете, берегитесь, чтобы вы не были истреблены друг другом». А? Как вам такое? Интересно. Это уровень взаимоотношений. Это уровень взаимоотношений. Можно просто истребить друг друга. Закон. То есть любовь – это не значит, что вседозволенность. И когда мы читаем стих 22, и там написано о плоде Духа, то первым плодом Духа является любовь. Любовь – это плод Духа. Это характер Бога. Это характер Иисуса Христа, который мы должны культивировать. Римлянам 12 глава, я прочитаю с 9 и по 10 стих. «Любовь да будет непритворна». Оказывается, в церкви может быть любовь притворна. Ой, сестра, аллилуйя, аллилуечки, как ты хорошо выглядишь. Ой, аллилуйя, как благословенная такая вот, хорошая, помазанная. Ты представляешь, вообще просто, как можно было одеть такое? Может такое быть? Это может быть, оказывается. Мы можем притворяться тут такими добрыми, хорошими, пушистыми, такими хомячками, такими, пока на болевую точку не нажмешь. Смотрите, отвращайтесь зла, то есть вседозволенность, это не говорит о том, что закон любви, закон свободы. Отвращайте зла, прилепляйтесь к добру. Буквально слово «прилепиться» – это как приклеиться, зацементироваться, забетонироваться. То есть это просто, вот знаете, вот приклеиться. Будьте братолюбивы, сестролюбивы тоже. Будьте братолюбивы друг к другу с нежностью. В почтительности, то есть глубоком уважении, друг друга предупреждайте.
если что-то не так, с глубоким чувством уважения и почтения, с достоинством, ни в коем случае не опуская человека. Ты оказываешь глубокое уважение, даже если что-то нужно поправить или исправить. Представляете? 1 Иоанна, 4 глава. 1 Иоанна, 4 глава. 17 стих. Любовь до того совершенства достигает в нас, что мы имеем дерзновение в день суда, потому что поступаем в мире этом, как Он. Вау! Любовь, она ведет нас к совершенству. Любовь делает нас похожими на Иисуса. Вы понимаете? Правила нас не сделают совершенными. Правила никого никогда не меняли. Фасад мы можем задрапировать как угодно, сделать красивым. Но если внутри крысы бегают, ну смысл вообще? Для людей все классно, все красиво, фасад чудесный. Но если внутри развалины, то смысл вообще? Любовь до того совершенства достигает нас, что мы имеем дерзновение в день суда, потому что поступаем в мире этом, как Он, как Иисус Христос. Евангелие Иоанна, 13 глава. Иисус на последней вечере. 1 стих. Перед праздником Пасхи Иисус, зная, что пришел час Его перейти от мира этого к Отцу, явил девам, что, возлюбив своих живущих в мире, до конца возлюбил их. Он явил делом. Вы понимаете, любовь – это не слова, любовь – это поступки. Что сделал Иисус? Он снял с себя верхнюю одежду, опоясался фартухом, влил воды и начал каждому мыть ноги. И Библия говорит, он возлюбил так, и он показал свою любовь. Он не говорил. Любовь – это не слова, любовь – это поступки. И смотрите, 34-35 стих здесь. «Заповедь новую даю вам, да любите друг друга. Как я возлюбил вас, так и вы любите друг друга. Потому узнают все, что вы мои ученики, если будете иметь любовь между собой». Я в прошлый раз говорил, что у мира на основании этого места Писания, 35 стих, есть основание судить нас. Принадлежим мы Христу, являемся ли мы учениками Христа. Это Христова церковь или нет? По одному лишь признаку. Имеем ли мы любовь между собой? Имеем ли мы любовь между собой? Вот так мир может судить нас. Угу. И последнее место Писания. 1 Иоанна, 3 глава. 1 Иоанна, 3 глава. Я прочитаю с 16 по 18 стих. «Любовь познали мы в том, что Он положил за нас душу свою. И мы должны полагать души свои за братьев». Вы знаете, я слышал всяких учителей благодати, которые говорили, мы никому ничего не должны. Религия всегда нас хочет загнать в том, что ты что-то должен. Эти люди вообще не понимают, что такое благодать и учение о благодати на самом деле. Потому что я приведу несколько, немного, но несколько мест Писаний, где Бог четко говорит, что мы должны делать в Новом Завете. И первое из них, вот я могу вам сказать, что мы должны делать? Полагать души свои за братьев. Должны жизни свои положить за братьев. Это очень серьезно, друзья. Сможем ли мы полагать души свои? Вот за эту я положу, вот за этого положу душу, а тот мне не нравится. О чем это говорит? Это не Христова любовь.
Опять это говорит о том, что мы избирательны, мы не наполнены Божьей любовью. Мы любим, мы решаемся любить, мы согласны с учением любви, но на наших условиях. А Бог говорит: стоп, ребята, я умер за вас, я доказал свою любовь, когда вы были отвратительны. Вы требуете совершенства от других, но вспомните, я полюбил вас, когда вы были несовершенны. Когда вы были несовершенны. Мы говорим: ну, когда он изменится и станет совершенным, я буду любить его. Но пока он не достоин моей любви. Это не Божья любовь. Вы согласны со мной? Это не соответствует. Поэтому я верю, что мы должны научиться любить. А кто имеет достаток в мире, но, видя брата своего в нужде, затворяет от него сердце свое, как пребывает в том любовь Божья? И вот 18 стих. Иоанн говорит с восклицательным знаком: «Дети мои, станем». И слово «станем» – это глагол повелительного наклонения. То есть это тоже вы должны. Станем любить. То есть никаких интерпретаций больше нет. Станем любить не словом или языком, но делом и истиной. Но делом и истиной. Стань, дети мои, станем любить не словом или языком, но делом и истиной.